Ну Всім привіт! Ви на каналі Євген Блог, і сьогодні буде ну, такий собі відео, ролик, де ми будемо будувати землянку. А в минулій серії ми ну, потихеньку-потихеньку будуємо, будуємо. Прошу сталася сталося невелика, тут упало дерево, але ми все підправили. Наша це Ми поправили, Я один його, і Денчик допомагав. Ты наконец-то мне дигу. Шалопой. Ладно, снимай, снимай. Мы даже принесли кирпичи для печки. У нас есть вот, вот такие вот... Давайте я вам покажу. Что ты снимаешь? У нас есть вот такие вот трубы. Трубы для а, смотри, просто... печки. И мы будем... Туда, чтобы дым шел с картинки. там что-то будем. Ну, а вам приятного просмотра. Итак, сейчас мы копаем стеной ямы, подпорки. Мы будем подбирать, ну, палку сюда вставлять. Но желательно ну, поглубже, поглубже, будем делать. Палку, вот, Кирилл. Да, Где Вот. Делаем. Так возьми и вытаскивай вот туда. Так вот таким образом. И я вам становится еще глубже, так скажем. Реально? Реально. Ну ты серьезно, реально глубже становится? Да. Ничего себе. Я в шоке над тобой просто. Я как Баня купаюсь. Реально? В натуре? В натуре? Так, уже полностью готовы? Нет, вот там все целое стало. Пошел. даже не хочу это комментировать. Да. Как я и думал, палки никто не сделал. И, наверное, вы скажете мне, ну, спросите, вот почему же ты не помогаешь Кириллу добывать эти палки? А я отвечу вам. Мы отправились на поиски кирпичей для того, чтобы построить в земляке нашей будущей печку. Жека, посмотри в камеру. Где <связать> он сказал что на щите в пищи? В самом начале. Там где-то начинают. Упади! Я по этому лесу, по этому лесу, мне даже стало казаться, что мы можем заблудиться в этом лесу. Вы серьезно? Вы так вдумайтесь, что за лес мы там выбрали. Там же реально можно потеряться, если ты не знаешь местности этой. Но мы в скором времени нашли то самое место, где нам нужно было сложить эти те самые крепички. Подмог ты себе засунь. Шалопай, шелопай, поймал. Это готова и шалопай падла. Собираемся и идем. Давай. <pers> Наконец-то мы дошли до этого самого места. Чтобы вы знали, я очень сильно устал вот просто идти, переправляться через вот эти вот, вот не знаю, речки. Учитывая то, что у меня сапоги были очень такие вот, вот такого размера. Но они мне, кстати, тоже нормальные были, непритекаемые, слава богу, были. Но вот ходить по... Вот просто перебираться очень сложно. И все, и камни плохо там были поставлены в одном месте, блин. Вот. И все это в купе дало мне такой вот усталость такую, но мы все же добрались и стали складывать камни. Телевізор! Ви украй... украй... так, шановні глядачі, ми знайшли якісь гриби. Я вважаю, що це а, ложне п'ята. Або погано... Ну, на поганку, чесне слово, не, не похожу. Похоже на ложне ап'ята. Дуже сильно похоже. А... а ну... Если вы знаете, как эти грибы называются, напишите в комментариях. Но я считаю, что это ложная пятая. А, нет, это мы. Я, не я ж не. Сильное заявление. Сколько у вас цегл тут? А? Поставка 6 цегл. О, нормально. Да. А целые? Два, да. да, два принесли, принес кости. Коля. Здесь я нашел. Коля. Коля. Я нашел такой красивый кирпич. Сейчас буду рост по Давай, клади сюда, давай зараз распаковку робим. Джек. Прямо вот тут. Вот тут. Вот тут. Это у нас я нашел. церковь одну. Давай покажу. С Сяду, не против. Конечно, не против. Это же копачевка, ты тут живешь. Ты местный житель. Так. Давай, скажи, распаковка все дела. Распаковка у нас. Распаковка. Распаковка. Я так же разговариваю. Коля сказал, что этот кирпич не подходит для костра. Он Звісно, ні, він вже полий. Отакі. Але рівнесники нормальні. Для чого використаємо? такі є. Ми знаходили саме оранжеві. Помаранчеві, так? Да? Поморанчеві. Чорвоні. Людьми. Угу. Ну, Це, звісно, не царські. Але. Так ти ж сказав, що шість. А, шість всього. Всього. Ну, треба буде ще ходку робити, тому що. Так, да, тому що цього все одно для пічки не вистачить. І так ось, що у нас не читаю, вот это. У нас 2, 4, 6, 8, 10, 12. Якраз для пічки хватає. Для мінімально, нам треба нормально. Значит, тому... Ми будемо робити ще одну ходку. Да. Ну зараз відпочиньте. Зараз трьох так. Погнали. Ну що, глядачі Блок. Надаю інформацію, що ми завершили четвертий день будівництва. Ну що, можу сказати, дуже ну, продвигаємося, дуже концептуальнося, бо я сподіваюся, що ми дуже швидко це зробимо, але це дуже довго-довго треба бути, о, буде так. А, Напишіть в коментарях, хто на В коментарях хочете ли ви побачити другу серію у мене на каналі. И подписывайтесь на канал. Наши все 150 подписчиков. <связь> Реально. <связь> <связь> <связь>